У каждого душа имеет дверь, и Бог в нее желает достучаться. Стучит во время тягостных потерь, когда от горя можешь надорваться. Господь в премудрости своей велик, Он точно знает сил твоих пределы. Во мгле скорбей сияет Божий лик, чтоб осветить небесные наделы. Наделы те, что хочет подарить своим рабам, наследникам Христовым. Его любовь делами говорит и вдохновляет жить священным словом. Порою видим в парадоксах путь, когда прошедшему итог подводим. В невзгодах познаем блаженство суть, в больших потерях ценное находим.